дорогие друзья, с вами Данифар, и сейчас мы будем улучшать свой дом, делая механический камин, ванну и туалет. Сейчас мы будем делать камин. Первым делом мы сначала поставим 2 блока каменных кирпичей, потом через 1 блок мы поставим еще 3 блока каменных кирпичей. Так, теперь на 3-й блок мы поставим липкий поршень. И 3-й блок сломаем. Теперь мы вот здесь вот сломаем блок и поставим камень. Теперь берем раздатчик и ставим его вот сюда. Теперь каменные кирпичи мы ставим вот сюда вот и вот сюда вот. Теперь красный камень мы сюда вот и в раздатчик мы загружаем огниво. Вот. Теперь мы вот здесь поставим железную решетку. Теперь вот здесь вот кнопку и вот здесь. Итак, смотрите. Вот здесь зажегся огонь, как вы видите, все работает. Ну вот, теперь, чтобы огонь этот весь потушить, нужно нажать вот сюда. Ну вот, все работает, как вы видите. Теперь приступаем к ванной. Итак, для ванны нам понадобится железный блок, кнопка, раздатчик и ведро воды. И нам понадобится выкопать вот такую вот яму 3 на 4 блока. Итак, сейчас мы заполним эту яму железными блоками по стенкам и на полу. И вот здесь железный блок поставим. Теперь мы поставим вот здесь вот. Ну, разрушим здесь и поставим раздатчик. Теперь мы вот сюда поставим кнопку и в раздатчик положим ведро воды. Ведро воды. Все. Теперь нам вот мы пришли, допустим, после жаркого дня. Вот. Теперь захотели купаться. Вот, нажимаем просто на эту кнопку, и вот, как видите, мы можем купаться. Вот, там искупались, все. И чтобы, если хотите вы, чтобы это все смылось, опять же нажмите на эту кнопку. И все, вода исчезнет. Ну, теперь приступаем к туалету. Итак, нам для туалета понадобится, опять же, железный блок, кнопка, раздатчик и ведро воды. Теперь мы, как в ванной, все заполняем железными блоками по стенкам и полу. И вот здесь вот еще. Теперь мы вон там разрушаем железный блок и ставим туда раздатчик. Теперь мы берем кнопку и в раздатчик заправляем ведро воды. Ну и допустим, вам приспичило сходить в туалет, вот, набирайте чистой воды. Ну вот, теперь делайте свое дело, как говорится. И вот, хотите смыть, вам понадобится нажать на эту кнопку. Вот, как видите, все сработало. Ну вот, я вам показал наши туалет, ванну и камин, как я вам все и обещал. Ну что ж, ребят, надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайк, а если вам не понравилось это видео, вы можете поставить мне дизлайк. Ну и, конечно же, подписывайтесь на канал. И для меня ваши все оценки очень важны. С вами был Данифар. Всем пока-пока.